Надо погромче читать. Автор Севдаш Ахмедова, стих «Знаю, родная», посвященный маме Элины. «Знаю, родная, болит, рана твоя горит, знаю, родная, не спится, сонно его сиится, знаю, родная, кричать, хочет все ломать, знаю, родная, осудит, звание виновной присудит, знаю, родная, вернусь время, непосильное бремя». Таштында дыры, шекли жены, чёрные на лице. Это мокрое, да? Да, я помню.